Уважаемые Сергей и Полина, сегодня тот самый прекрасный день, когда вы наденете обручальные кольца. Потому что любовь, друзья, долготерпима и милосердна. Любовь не завидует. Любовь не превозносится, не гордится. Любовь не ропщет и не мыслит зла. Она не ищет своего и никогда не бесчинствует. С великим удовольствием хочу задать этот вопрос в первую очередь вам, Сергей. Готовы ли вы взять эту прекрасную девушку Полину в жены? Любить ее до конца своей жизни, в болезни и здравии, в богатстве и бедности, пока смерть не разлучит вас? Я прошу ответить вас, Сергей. Да. Прошу ответить вас, Полина. Готовы ли вы любить Сергея всю свою жизнь в богатстве и бедности, в болезни и здравии, пока смерть не разлучит вас? Прошу ответить вас. Да. Уважаемые друзья, прямо сейчас мы получили от наших молодых то самое заветное, красивое слово «согласие». This place misused, mistakes.
с огромным удовольствием хочу объявить о том, что 7 сентября 2018 года в городе Менделеевск родилась новая семья. Как раньше говорили, новая ячейка общества. И я прошу вас, уважаемые наши молодожены, скрепить свой союз волшебным поцелуем любви. Я сегодня с Тимуром, с Артемом целый день уже купил. Тимур, They sang a song for the broken hearted. No silent prayer for the departed. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I'm gonna live while I am alive. It's my life. My heart is like an open highway. Дорогие наши ребятишки, так, мы от всей души поздравляем вас с самым замечательным днем вашей жизни. Это первый праздник вашей семьи. Сегодня, правда, родилась новая семья, семья Васильевых, чему мы очень рады. Мы очень благодарны маме Сереже за такого Сергея. Мои девочки никогда не ошибаются в своих вторых половинках, поэтому мы просто счастливы. Мы желаем вам всего самого хорошего, счастья огромного, здоровья, чтобы у вас были крепкие детки. Мы будем очень рады. У нас уже есть внуки и внучки, так что мы ждем. Дорогие молодожены, красавец сын и красавица-невестка. Будут у вас тяжелые моменты, будут счастливые. Главное, не бросайте друг друга и не забывайте своих родителей. Ты, сын, уважай свою жену, а ты, невестка, оберегай своего мужа. Скажу честно, перед гостями этой пышной свадьбы я буду волноваться за своего сына. Ведь растила, кормила, воспитывала я одна. Ну а сейчас, конечно, многое изменилось.
Я буду помогать вам во всем, чем смогу. Буду давать советы, если это вам потребуется. Быть верным другом вашей новой семьи. Пусть Господь Бог вас одарит маленькими детьми, чтобы они вас радовали так, как вы меня. И пусть все у вас в жизни сложится так, как вы этого захотите. Будьте счастливы. Поздравляю вас. Дорогой мой брат, я тебя поздравляю с этим днем. Я очень счастлива, что ты нашел свою вторую половину, что ты счастлив. Я очень рада, что ты здоров, что ты со мной, что ты рядом. Ты меня всегда воспитывал. Я тебя очень сильно люблю. Я надеюсь, что мы всегда будем с тобой рядом, всегда будем поддерживать связь. Я тебя люблю. Если я сейчас долго буду говорить, я просто заплачу в натуре. Скажу коротко. Серега, братан. Да, я это прошел. Желаю вам просто огромной любви, взаимопонимания, любите друг друга, понимайте друг друга. Самое главное, переступая через какие-то маленькие недопонимания, это самое главное. Маленько можно забыть, что-то переступить, потом вспомнишь, и это будет все нормально. Потому что если когда она оступится, ты можешь вспомнить то, что где-то ты оступился, а она сделала тебе смягчение, и она тебя простила. Серег, брат. Люби вам сильный и огромный.
Девчонки, вы где? Целуй не меня. Парни, танцуй без меня. Целуй не меня. Танцуй без меня. Целуй не меня. Танцуй без меня. Для меня танцуй.